Всем привет! Это продолжение, вторая часть. Так, почему... Ты слышал вот этот звук? Да, страшно. Угу. Теперь надо понять, кто это. Теперь опасно не ходить даже. Блин, страшно еще. Так. Он, У конечно... нас дымоход Забила? Да. Покажись из-за снега. Погнали на улицу, выйдем. Капец, тут все замело. Так, уберу пока все, что лишнее у меня. Так, капец. Реально тут все так замело? Так. Так, я предлагаю тебе пройтись немного. Давай. Только осторожно надо быть еще. Ты уже слышал звук. Он почти такое ощущение, как будто был рядом. Кажется, эта деревня реально не так уж проста. Блин, а... Что тут такое? Так. Что тут... Так, там горы. Так, горы. Смотри, он в горах. Эхо очень большое. Может быть, он был далеко, а из-за эха было слышно близко. Ну, возможно, он находится у дома лесника. Где-нибудь максимальное расстояние где-то тут, наверное. Ой, смотри, это что такое? Это обломки, походу. Копай. Нет, раскапывай вот это. Все сугробы, видишь? Вот видишь, какие-то сугробы. Вот, еще один сугроб. Вот. Кирилл, вот сугробы. Еще какие-то сугробы прям. Что это такое? Где мы? Что это такое? Смотри, это паутина. Так, копаем. Давай, копай. Ого. Вот, кажется, тут... Вот вход, смотри, это подвал чей-то. Иди сюда, срочно. Видишь, тут надо было поэтому спускаться. Но мы ничего тут разрушили. Давай, я сейчас топором. Давай, очищаем. Надо этот погреб очистить. Капец, а там видишь, что-то светится еще. Так. Блин, опасно мы, конечно. Надо было хотя бы палочку какую-нибудь взять. Давай сейчас пойдем отсюда, уйдем. Доламывай и пошли отсюда. Давай, придем уже, когда скрафтим это что-нибудь нормальное. Так, давай, застрой вот тут что-нибудь как-нибудь. У тебя есть что-нибудь? Просто неудобно выглядит. Земля. Закопал землю? Давай закопаем. Окей, закопай вот тут. И крышу закопай, чтобы это никто не провалился. Все, я закопал. Угу. Тут сейчас откопаем. Нормально все, в принципе. В принципе, пойдет пока что. Капец, ладно, пошли быстрее. В дом бежим, к которому мы спасаемся. И рядом с виселицей. Надеюсь, больше никто не придет сюда. Даже не из монстров, даже просто из людей. Ладно, сейчас у меня же есть тут доски. Сейчас так. Попробуем из сгнивших только попробовать. Верстачок. Делаем сейчас. Вот стол получился. Палки. И что нам нужно? Нам нужны палки. Вот такие. На, я скрафтил. Сделал, на. Сейчас скину. На. Вот. Держи. Отлично. Хоть что-то есть. Пошли. Согрелись немного, пошли. И там чувствовал какой-то... Ага. Ты чувствовал там, что ли, то ли не тепло, но светит что-то. Не теплый свет, холодный какой-то. Давай, сломай вот этот блок. Вот этот. Вот, да, пошли. Входим. Люками специально тут. Это типа подвал чисто, скорее всего. Тут раньше дом. Эти обломки, скорее всего, дома были. Давай, ломаем.
Давай очищаем паутину палочками. Это Стоп, это что за костер такой? Ты когда-нибудь такой видел? Нет. Там бочки пустые. Пустые. Кирки! Идеально. А тут Тут шахтер, походу, жил. походу. Ну так, зажигалку уберу. Так, уберу. Слышу. Какие-то. Так, бочки точно пустые все, я проверил. Вот, 2 бутылки воды. За костром. Да, они тепленькие, походу. Они согревались этим костром. Ну, вроде остальное все пусто, мы все проверили. Вылазим. Капец. Мы нашли кирки. Воду. Вода сейчас нам как раз пригодится. Пошли. Главное. Давай сейчас еще дома исследуем. Обследуем, посмотрим. Угу. И раскопай наш дом это немного. А я пока расширю наш дом. Изнутри. Да ё-моё. Я застрял. Выкопай. Вот эту свою кучку. Видишь, как дом замело сильнее? В прошлый раз было меньше. Копаем. Кирки как раз нам сейчас, кстати, расширим дом. Интересно, а кто тут жил? Вот шахтер. Да и вряд ли о подвале этом кто-то знал. Подвал еще какой-то был. Кстати, ты заметил, что подвал был не разрушенный, только просто сгнивший. И там были самые сгнившие доски и бревна. Они прям черные были. Темные. Нам нужен сундук, куда складывать. Или лучше даже бочку. Бочку. Блин, а что бочка-то? Бочка вообще тут есть. Ты помнишь, как крафтятся бочки? Бочки из плит. Вроде как. Я помню, как крафтятся бочки. Сейчас надо главное вспомнить навыки верстачного дела. Как учили нас. Что-то не так? Может, чисто из плит? Нет, я помню, я знаю, как крафт бочки. Смотри. Книжка была. С каких пор она скрафтится из балки? Я только что понял, можно же забрать другие бочки. Тут же в домах бочки стоят. Блин, тут засыпало бочки. Иди сюда. Тут же у нас есть бочка. Ну и что? Ладно, я сам раскопаю. Нам надо больше бочек. Там тоже, кстати, да. Это так. Погнали. Да, тут это стопудово что-то. Я только сейчас это понял. У нас монетки, кстати, есть. Правда. Ты заметил вот эти красные свечи? Откуда тут сказал? Свеча красная, да. Ага, я тоже. Я вообще в шоке был. Мы же вошли, тут никого не было. Ну, значит, тут только козы и приспособились. Ну да, скорее всего, тут эти местные козы разбежались. Только они и выжили. И стало их много. Видно, тут много гуляют, видно прям. А овцы не выжили, походу. Не выдержали такой температуры. Ну да, кажись, а эти... Да как ты опять обжегся? Я хотел зажечь свечи. Я не зажег. Как я в прошлый раз, да? Да. Эта серия уже повеселее будет. Это уже повеселее, тут хотя бы атмосферка, но все равно страшно. Но выложим все ненужные нам пока что ресурсы. Мясо пусть лежит тут.
вода, все вот это. Выкладывай все, что тебе не нужно в бочку. Мне много не нужно. Во-первых, смотри, соседний бочка. Один снег. Вот. Все остальное нужно. Да, водички сейчас тоже выпью. Пить-то охота. Просто нам сейчас... Ну хорошо, у нас есть теперь бутылки, а то просто мы из воды бы сейчас не попили. В бутылках удобнее. Потому что так воду бы мы не попили. Угу. Так. Погнали. Так, вроде бы дом закончили. Осталось только все поставить и все. Так, наверное, утром мы отправимся на исследование. Блин, надо бы кровать найти. Воды бы еще. Наверное, сейчас отправимся за водой, потому что сейчас нужна срочно вода. Что за люк вот этот? Не знаю, я. Ну ладно. Откуда у тебя вода? Я по чуть-чуть пил. Окей, пошли попробуем тут так. Ну хотя тут темно. Пошли туда на гору, наверное, разберемся. Опа, за мной иди. Опа. О, смотри! Так, медведь. Быстрее отходим, мы сходим, там медведь. Ко мне. Сюда, ты где? Давай, заходи. Медведь там. Капец. И не знаю. О, книжка. Ого. Выход. Она называется выход. Что будем? Сначала прочитаем книжку или сначала соберем все это, вот это? А зачем нам это собирать? Не знаю. Это пригодится нам, возможно. Давай, ты добывай медь, я железо. Я золото. Хорошо, но медь-то тоже надо. Оно дорогой. Ну да, золото дорогое, тем более. Оно еще не такое большое, скопленное. Ну а медь тоже не дешевая. Но там она за килограмм. Но тут как раз в одном кубе, наверное, килограмм 10, наверное, есть. Сколько, как думаешь, сколько? Ну, наверное, килограмм 5. По ощущению, наверное, килограмм 5. Да. И угля, и железа много. Угу. Да, это, кстати, что такое? Как думаешь? Печка какая-то. Аккуратно с медведем. Точно. Он на себя смотрит. Он добрый. Он друг, скорее всего. Ты не дружишь с медведем? Да, тут зажигалка не работает. О, работает. Ура! И светло, и тепло. Немного. Да. Мишка грейся. Ладно. Читаем книжку. Давай в дом заходим, чтобы спасаться друг от Мишки. И зажги тут костер. Вот здесь, в этом блоке открытом. Как раз. Так, читаем книжку. Читать. Ой, извини. Я нашел выход. Он во второй землянке. Путь я провожу медными скоплениями. Найдите его и выживите. Я единственный, кто выжил. Что? Да? Так, зажги еще раз. Давай. Читай. Я нашел выход. Он во второй землянке. Путь я продажу медными скоплениями. Найдите его и выживите. Я единственный, кто выжил. Зажги еще раз, наверное, сейчас давай утром отправимся или нет? Нет, ты что, книжку-то не надо сжигать. Мы все книжки храним. Кстати, а где старая книжка? Не знаю. Мы ее там оставили. Ну давай тогда сейчас это
Пойдем домой, заберем, и потом будем искать эти медные скопления. Давай. Пошли. Надо быстро двигаться. Так. Сюда, быстро. Так, ты где? Внизу дом, давай быстрее. Бегом. Ой. Давай, бегом. Бегом. Возьму еды, подзорную трубу, зажигалку. Камень тут оставляем, давай. Все материалы оставим тут. Заберем только с собой все ценное. Все руды я забрал. Что нам еще ценное? Да, ничего. Книжку ты взял. Ага, костер возьмем. Так, ну вроде все. Прощай, дом. Ну это хотя бы, надеюсь, книжка права. Пошли. Ой, рассветно. Хорошо. Я, кстати, уже нашел один блок. Где? Это здесь. Вот он. Вот. Так, давай выкопаем немного что-нибудь тут по территории. Так, я пока руками, киркой вот так копаю. О, нашел. Вот он, смотри, вот тут. Вот он. О, Так, значит, в ту сторону. Ага. Еще один. Вот эти кучки. Они закопаны под кучки. Вот он. Дорожка. Так, наверх. Пошли наверх. Может, скорее всего, тут где-то землянка находится. Смотри, какая эта гора похожа на Пона. Вот это, смотри. Иди сюда. Вот это, на которую я смотрю. Чем-то похоже на Пона. Давай немного погреемся. Ё-моё. Немного. Такой костерчик. Хоть что-нибудь. Надеюсь, если книжка права, и мы выберемся, то будет хорошо. Так. Пошли дальше. Посмотрим. Копай тут что-нибудь. Давай, у последнего блока надо. Последний блок тут. Получается, покопай вот тут. Копай. О, вход. Смотри. Вот землянка. Так. Ага, шкаф. Так, что? Мне кажется, или тут... Не знаю. Ну-ка. Закрыто. Или нет? Быстрее, копаем. О, что за лабиринты, блин? Нифига не видно. Ё-моё. Так, факела. Что это такое? Скорее всего. Ну откуда он знал про эти катакомбы? Может, нет, второй землянки. Получается, возможно, это друг его тут жил. Который знал про катакомбы. Куда нам? Давай и выкопаем тут. Съем кусочек. Тут железная руда, только вряд ли бы тут оставили что-то. Тут тоже еще одна решетка. Угу. Так. Еще одна. Что тут? Там вначале еще одна решетка. Бочки. Вот тут решеток дофига. Смотри, вот тут еще одна решетка. Где? Вот. Может там что-то еще есть? Смотри. Блин, я запутался. Тут бочка с трёхкой. Ну, забери. Так, еще одна. Тут еще одна лестница. Нет, тут ничего нету. Так, а дверь тут заколочена. Так, оба. Да ё-моё. Сколько тут дверей заколочено? И зачем? Не знаю.
Ну это хотя бы... Свобода! Мы как будто бы телепортировались. Вот это другое измерение. Смотри. Не телепортировались, мы вышли, наконец-то. Уху. Но тут все равно недалеко есть снежный биом. Тут тепло, ура, наконец-то, это город. Тут деревня. Там еще что-то есть деревянное. Смотри. Где? Ты вообще где? Страшно. Так, погнали. Мы выбрались. Ура! Всем спасибо за просмотр этого сериала. Снимали тут... Спросите, конечно, что тут 2 серии, но постараемся выпускать сериалы подлиннее. Скажи что-нибудь. Всем пока-пока, дождь. Ладно, пока будем выпускать новые сериалы. До скорого. Пока.